Алло. Алло, Саша, да, говорите. Да. Ну, в общем, все, нас захватили. Так. Ну, ни один из членов экипажа не пострадал, все нормально, все живы-здоровы. А они как-то нападали на вас, били или нет? Да нет, не били, все нормально. Все, все совсем нормально. Все, так. В общем, ну, если хотите, так примерно вам расскажу сначала до конца, как оно ну, было. Говорите но ну, я вам говорил, там, в течение, ну, примерно одного часа преследование было Мартмаскорт, травщика Черкаса, тремя быстроходными катерами uh -huh. и двумя вертолетами Ми-35. Uh -huh. Корабль маневрировал, не давал высадиться в группе захвата. Uh -huh. Ну, с захватчиками применялись крупнополь... крупнокалиберные пулеметы, но стреляли они по водному полю, перед кораблем. Угу. В ответ корабль стрелял в воздух. В воздух. вертолеты или просто в воздух, как предупреждение? В ответ, нет, просто в воздух, как предупреждение. Угу. Бросали на лодке в пакеты и поливали водой из бронзбойтов. Угу. После очередного взрыва. Ну, вот, ну, получается, нам гранату кинули. В общем, корабль потерял управление после... После взрывного устройства, да? То ну, есть оно взорвалось есть, в итоге? Там, там не взрывное устройство, я немножко вас дезинформировал. Это были гранаты. Они ага. кидали гранаты. Они что не Просто mm -hmm. слышал взрывы. Mm -hmm. так, в общем, вот, после одного из них у от... корабль. Uh -huh. прекратил хлопок, так сказать. Ну, после всего, по кораблю, по верхней палубе прошла команда всем покинуть верхнюю палубу и загерметизироваться внутри. Uh -huh. Видите, что попал, покинул верхнюю палубу. Так. Uh -huh. После чего, после чего началась высадка спецназа с трех лодок и еще подошел к буксиру. Uh -huh не могу сказать, не было очень много людей. Все были в матках, все были в же оружии, uh -huh. в uh -huh. Как я понимаю, что группа спецназа увидела, что все загерметизировано и пошла на сигнальный мостик, на там, где вход на главный командный пост. После чего мы так понимаем, они начали пытаться каким-то образом открыть дверь, и двери Все-таки у них получилось, они ее выбили. И тогда уже командир, когда увидел, что уже был уже... захватом, то стал давать им приступы к диалогу, и, и просил, чтобы все было спокойно, и старший начало общаться. Ага. Я так понимаю, что ну, разговор у них конструктивный получился, потому что ни один из членов экипажа не пострадал. Не ага. И договорились о том, что вклад ВМС корабля спущен не будет, пока в Дарта корабля не сойдет последний а член экипажа. Ага. Вот так вот. Ну, они подняли русский флаг рядом, но наш не спускали. Ага. Понятно. Вот. Да. А вы сейчас где находитесь? Сейчас нахожусь на корабле. Угу. А, а, вас, вас вас тянет к берегу, да, буксир? Да, да. Угу. И дальше вы, вы то есть как только он притянет, вы сойдете, да? Ну, я так понимаю, что да, может быть, часть, и даже сразу, может быть, часть утром. Потому ну, что уже вечером тем, кому уезжать, и сейчас уже ехать. Ага. Это очень поздно. Понятно. Итак, вот. Значит, спасибо вам, что это все время были с нами. Поддерживали нас, с правильную информацию. К сожалению, потому что это для нас трагедия, что это все произошло. Ну по крайней мере, никто не пострадал. И я считаю, что из проигравших кораблей мы победили.